Раки, приветствую вас. Меня зовут Ева Лехцер. Вы на моем канале. И сегодня мы с вами посмотрим ваш второй прогноз на март 2024 года. Анализируем все, что предстоит, к чему подготовиться, как провести этот месяц, чтобы действительно он для вас прошел легко, комфортно, ну и был эмоционально стабильным. Итак, приступаем. Вы, пожалуйста, подумайте о тех вещах, которые для вас значимы, или что вы себе планировали на март. Ну а мы проанализируем, удастся ли вам их осуществить. Итак, основные энергии: работа, финансы, здоровье, личная жизнь и совет от карт. Что у вас по факту здесь? Давайте смотреть. Итак, основные энергии. Здесь, как мы видим, ложится паж мечей. Карта анализа, карта аналитики, карта исследований, сбора и обработки информации. То есть здесь это своего рода как и призыв, и рекомендация, и в целом энергия, что в рамках этого месяца вы будете собирать информацию, обрабатывать, сопоставлять, взвешивать. Касаться это может быть, безусловно, любой сферы жизни. То есть как организовать отпуск, поездку, или какое образование для себя лучше выбрать, или как лучше с кем-то наладить взаимоотношения. То есть прощупать почву, проанализировать человека, саму ситуацию. Мы с вами сейчас посмотрим, в каком ключе для вас именно прозвучит этот аркан. И здесь, смотрите, по десятке монет. Значит, здесь несколько ипостасей звучания этого аркана. Первое – это как анализировать и смотреть, куда инвестировать, вложить деньги, чтобы не только их сохранить, но и приумножить. Далее, кто-то будет анализировать взаимоотношения с близкими, с родными или в вашем текущем партнерском союзе. То есть комфортно ли вам, что нужно исправить, что нужно поменять и стоит ли. Далее, некоторые для себя вообще будут анализировать, стоит ли создавать союз, стоит ли там делать предложение или стоит соглашаться на построение семьи. То есть у каждого это будет свое, но это как изучать, анализировать свою роль в социуме, в структуре, в сообществе. То есть для чего вам это и что вам впоследствии это даст. Если смотреть вопросы работы, бизнеса и карьеры, то здесь ложится туз жезлов. Прекрасный аркан. Почему? Потому что, с одной стороны, он, безусловно, показывает как энергию, мотивацию, новые силы, ресурс, с которыми вы будете взаимодействовать и активно развиваться. Для кого-то новая работа, новая должность, в принципе, новый вид деятельности. Но в любом случае вашего запала хватит для осуществления поставленных намерений. Посмотрим, о чем будет говорить данный аркан для каждого из вас. Для тех, кто сейчас не работает и работать не может. И у нас с вами здесь ложится тройка чаш. О чем идет речь? Аркан, который говорит о следующем. Ваше окружение, ваш социум даст вам какую-то мотивацию, помощь и поддержку, зарядит вас энтузиазмом для того, чтобы вы захотели себя в чем-то попробовать, реализовать в какой-то нише. Делать это в первую очередь будете для себя, знаете, как для своей души. У вас здесь не будет стоять задача, как сразу что-то делать на профессиональный поток с целью заработка. Эта позиция что-то производить как творческий порыв, но впоследствии это может действительно стать вашей нишей и вашим полем деятельности. Для тех, кто у нас является соискателем, туз жезлов и карта сила. Но здесь вам сама ситуация благоволит, то есть есть перспективы трудоустройства, обретения хорошей работы, причем работа, которая нравится, воодушевляет, зажигает, ну и действительно дает какую-то мотивацию к развитию. Для тех, кто у нас является наемным сотрудником, лежит аркан справедливость. Во-первых, это хватит сил и энергии для того, чтобы сдать какой-то экзамен, пройти, может быть, какую-то верификацию, аккредитацию. Ну и если вы, конечно, претендовали на новую должность, на перспективу повышения, то, как говорят арканы, вам действительно здесь идет помощь высших сил сверху. То есть действительно получить как официально новую должность. Прекрасно. И для тех, у кого свой собственный бизнес, туз жезлов и король монет. Это как новый бизнес-партнер, это вопросы процветания, это вопросы достатка, увеличения заработка. То есть это новые люди, через которые вам придут ресурсы и улучшение текущей ситуации, текущего положения вещей. Смотрим финансовую сторону вопроса. И здесь ложится императрица. Ну, стоит ли желать чего-то еще? Императрица – карта благосостояния, плодородия, богатства, процветания, ресурса. И все это вам сулит март месяц. Поэтому здесь, так сказать, берите эти энергии в свои руки и грамотно используйте эти ресурсы. Кстати, сам по себе аркан императрица
с точки зрения вложений, инвестиций, это вкладываться в прекрасное. Ну, в прямом смысле слова, вне зависимости от того, вы мужчина или женщина, это вкладываться в себя, в свое здоровье, в молодость, в красоту, обновление имиджа, смена гардероба. То есть побаловать себя чем-то прекрасным. Опять же, это может быть финансовая помощь маме, у кого-то, знаете, как сверхдотация на супругу. Но и в целом императрица – это вкладывать в уют, в комфорт. То есть что-то вы приобрели для дома, или, может, вы купили более статусное авто, в котором вам комфортно. Или же по императрице, если смотреть, это вкладываться в антиквариат, это вкладываться в ювелирку. То есть все то, что вас одновременно украшает, радует глаз, дает вам комфорт, роскошь, благосостояние, ну и в чем-то, может быть, даже уют. То есть здесь для вас очень такой благоприятный месяц. Вопросы здоровья. Туз чаш. Опять же, все замечательно. Эмоциональный, ментальный, физический план. Все прекрасно. Плюс туз чаш – это вопросы очищения. Очищения эмоционального. Я не могу сказать, что здесь как таковая идет детоксикация организма, но может быть желание или ваше стремление перейти на более легкую пищу. Кто-то может соблюдать пост, но в любом случае это, знаете, как очиститься или принимать пищу, которая действительно наполняет вас энергией, потому что здесь, кстати, еще как у кого-то обновить водный баланс, то есть пить больше воды, опять же, по рекомендации врача, или употреблять какие-то добавки, может быть, травяные чаи, потому что туз чаш – это насыщать себя и водой, ну и, в принципе, как новая структура, это что дает вам силы, дает энергию. Смотрим вопросы личной жизни. Здесь ложится паж монет. Двоякий аркан. Почему двоякий? Потому что, с одной стороны, это благостная карта, которая указывает на новый опыт, мотивацию, становление стабильного союза, но вместе с тем это может быть и потребительское отношение к вам, или ваше к кому-либо. Давайте смотреть, что здесь по факту. Итак, для тех, кто у нас сейчас свободен, как для вас будет реализована эта картина? Повешенный и паж монет. Сама по себе ситуация, когда я не вижу здесь новых знакомств и новых перспектив. Почему? Потому что если вы свободны, это к вам могут относиться с меркантильным интересом, но и с вашей стороны здесь может быть подход, когда вы людей рассматриваете исключительно с позиции кошелька, либо материальных благ. Тем самым энергетически можете отталкивать от себя потенциальных кандидатов или кандидаток. Для тех же, кто у нас в любовных треугольниках, паж монет и четверка чаш. Это может быть как некоторое разочарование в человеке в отношениях текущей ситуации, потому что вы здесь будете ощущать тот факт, знаете, как вас используют. Паж монет не зря говорят карта потребительства, поэтому здесь обратите внимание, нет ли тут игры в одни ворота. Не пытаются ли вас, так сказать, здесь использовать в своих интересах. Для тех, кто у нас в стабильных союзах, паж монет и десятка жезлов. Эта ситуация, опять же, в какой-то степени, да, игры в одни ворота. Почему? Партнер или партнерша могут на вас перекладывать большую часть совместных обязательств, тягот семейной или совместной жизни. То есть, знаете, как облегчить себе путь, а сделать ваш путь сложнее. Вы, конечно, будете тоже пытаться бить тем же ключом, но здесь еще такой момент. Если смотреть в целом, вы готовы брать на себя эти тяготы и обязательства, но если будут по девятке монет, колода, это вам будет компенсировано материально. Потому что здесь, вот как мы видим, очень тонкой такой вот нитью играет роль ресурсов. И смотрим с вами рекомендацию от карт. Вы здесь собственной персоной, королева чаш, в особенности это для девушек и для женщин. Аркан, который говорит, что ваша задача сконцентрироваться на себе, на своих целях, желаниях, на себе любимых, заняться собой, внешним видом, своим здоровьем и стремлению к тому, чего вы хотите достичь. Для мужчин это в первую очередь проявлять свои эмоции, не бояться быть эмоциональными, озвучивать то, что вам нравится или не нравится. То есть здесь не бояться показаться сентиментальным или в чем-то слабым. Королева чаш – это проявление вашей чувственной стороны. В чем-то быть более мягкими, более гибкими, идти на контакт. И, конечно же, королева чаш, как аркан-сигнификатор психолога, это карта, которая может говорить о том, что либо вы можете изучать психологию, интересоваться этим, да, дабы разобраться в своих эмоциях, со своим подсознанием. Или же, если мы будем смотреть в целом
как показывает, в принципе, весь расклад. Это ситуация, когда вы можете идти в терапию с целью решения каких-то совместных вопросов или задач по вопросам личной жизни. То есть, что с вами не так? Проработать какие-то ваши внутренние установки, эмоциональные блоки. И неожиданность. Что у вас здесь в плане неожиданности? Ну, смотрите, во-первых, как сам по себе аркан, дно колоды кольцо, это союз, договоренность, это партнерство. И здесь вот эта карта калейдоскоп, метла и карта как труженицы, которая вот сама придет, выполняет какие-то заказы. Это ситуация, когда нужно повернуть ход событий в положительное русло, вымести ссор из избы, какие-то конфликты и договориться о распределении труда, обязательств, задач, ответственности. Опять же, если это касается каких-либо обязательств по работе, то это четко должно быть прописана ваша должностная инструкция, чтобы вы все изучили, и потом комар носа не поточил, и к вам не подкопались. Потому что если это будет оговорено каким-то образом на словах, потом могут возникать конфликты или прения на этой почве. Еще эти арканы говорят о ситуации, что выходите из зоны комфорта. Если чего-то хотите достичь, придется потрудиться. И это будет связано с кардинальными трансформациями. В первую очередь вашего ментального плана. То есть менять ваше сознание, менять ваше мышление, которое через труд, через активную работу над собой позволит вам достичь того, к чему вы стремитесь. Потому что дно карты у нас ложится кольцо. Через коммуникацию, взаимодействие с другими людьми достичь нового уровня, нового статуса, соглашений. То есть для вас это как вопросы процветания. Поэтому обратите на это особое внимание. Что ж, закрываем вам все положительными картами. Пусть месяц идет со знаком плюс, пусть вас радует, воодушевляет, дарит вам шикарные перспективы. А я буду ждать от вас обратной связи по прошествию периода. Напишите, пожалуйста, как отыграется информация, как у вас пройдет этот месяц. Вас благодарю, с вами не прощаюсь. До новых встреч!